Thank you. Всех приветствую на своем канале. Сегодня у нас очередная посылка с Китая. Мы сделаем анбоксинг и обзор пылесоса Xiaomi Roborock Swift One. Данный пылесос имеет функции 2 в 1, то есть он одновременно может пылесосить и мыть полы. Давайте вскроем посылку и я остановлюсь на его описании. Поставляется пылесос вот такой упаковки. Первая версия Xiaomi Mi Robot Vacuum была выпущена, насколько я помню, в 2016 году. Она вместила в себе хорошую производительность и адекватную стоимость. Но мне хотелось чего-то большего. И награды и признания не спасли аппарат от некоторых недостатков в плане уборки. Я, как ярый поклонник бренда Xiaomi, ждал, когда выйдет его обновленная версия. И в 19 сентября 2017 года была премьера нового пылесоса от суббренда Xiaomi. Разработкой пылесоса занималась компания Roborock, это суббренд Xiaomi. Компания выпустила пылесос второго поколения, получивший название Roborock Swift One, который может похвастаться множеством улучшений, а также несколькими абсолютно новыми функциями, о которых я расскажу немного позднее. И вот я решился купить новую версию на Taobao в официальном магазине Roborock на 13.03.2018 года. Стоимость с учетом доставки на китайский склад составила $398. Доставка в Киев обошлась $78 и доставили мне его за 14 дней. Итого я заплатил $476. Это с учетом растаможки. На таможню я не ходил. На все обязательства и финансовые расходы взяла компания Logist, с которой я работаю уже более года. И стоимость данного пылесоса вышла намного ниже, чем на украинском рынке. Если перевести в гривны, $476 это 12 852. И на украинском рынке данный аппарат стоит 15 130. Давайте вскроем посылку, коробку вернее, и посмотрим, что там. Вот такая коробка. Упаковка продукции Xiaomi представлена в минималистическом дизайне. Передняя сторона коробки содержит только логотип бренда, имя производителя. Вот такая. Здесь, чтобы меньше было как бы вопросов у таможни, все технические характеристики были срезаны. Но, чтобы вы знали,
Здесь находятся технические характеристики и особенности данного пылесоса. Так, едем дальше. Здесь еще одна коробка, вот она. Вот, как видим, во внутренней коробке уже есть технические характеристики, описание, размеры, вес в полной комплектации с коробкой 57 килограмм, и сам робот весит 3,5 килограмма. Официальный сайт Roborock, штрих-код. В принципе, здесь уже ничего нет. Как видим, здесь заводская пломба, она не срывалась. Мы ее сейчас сорвем. И смотрим, какая комплектация. Здесь у нас подставка, чтобы мокрая тряпка не навредила полу, которая крепится к паде. Я это все покажу. Руководство пользователя. Так, здесь все на китайском. Да, тут инструкция полностью на китайском языке. Так, что у нас здесь? Это у нас резервуар для воды. Уже с микрофиброй. Форсунки запасные. Здесь запасные форсунки. Вот. Их здесь 4 и 2 уже в комплекте уже установлены. 2 тряпки микрофибра. Вот здесь форсунки, они меняются. И тряпочка вот таким образом снимается. Здесь ролик пластмассовый. Здесь указано, как пользоваться резервуаром для воды, как снимается тряпка, как устанавливается, меняются форсунки, и производитель не рекомендует использовать влажную уборку, если в вашем помещении есть ковры. Так, едем дальше. Едем дальше. Так, это у нас просто транспортная прокладка такая. Здесь у нас сам пылесос. Пылесос увесистый, 3,5 килограмма. В моем случае версия S51. Их только 2 версии. S50 и S51. Отличается только окантовкой. В моем случае это розовая такая окантовка, а в 50 версии она серебристая. Так, это у нас кабель. Вот так открывается все. Здесь у нас один фильтр HEPA 11 поколения, который можно мыть, и один фильтр у нас находится в самом пылесосе. И здесь у нас двухпиновая китайский кабель. Его можно заменить на европейский кабель. У меня в моем случае есть этот кабель, сейчас покажу. Вот двухпиновый еврокабель. То есть он взаимозаменяемый. То есть вам розетку, в принципе, можно не ставить, но если вы хотите, можете поставить китайскую розетку или использовать европейский адаптер. Так, это
собрались. Вот такая подложка, еще дополнительная подложка. То есть транспортная упаковка очень хорошего качества. Производитель сделал акцент очень хороший на это. Ну и сама база. Здесь два контакта, на которые заезжает для подзарядки наш пылесос. Здесь находится датчик парковки, прорезиненные вставки, которые не будут скользить на полу. Значит, 42 ватта потребление, 20 вольт, 1,8 ампера. Можно устанавливать данную базу от сети 100-240 вольт. В принципе, на этом все. Так, это можно тоже отложить. Ну и вот наш пылесос. Здесь у нас находится щеточка для очистки. Такая бумажка. Здесь указано, как пользоваться резервуаром для мусора. Установлен фильтр. Так, сейчас посмотрим, как здесь. Вот так. Очень так туговато, я сказал, закрывается все это дело. Здесь прорезиненная такая вставка, которая не позволяет пыли высыпаться из контейнера. Так. Все очень легко устанавливается. Нижняя щетка. То есть все очень предельно понятно и просто вынимается, вставляется также образом. Боковая щетка, силиконовые рожки, такие контактные площадки. Размеры, получается, ширина по диагонали 353 мм на 350, и толщина пылесоса составляет, высота пылесоса составляет 96,5 мм. Здесь находится с одной стороны динамик. Постараюсь, видно, нет. Ну, здесь динамик видно, а здесь просто рифленая такая сетка для вентиляции. Установлены аккумуляторы 18650 емкостью 5200 мАч, которых хватит убрать 250 квадратных метров помещения. На сухую уборку понадобится 150 минут, на влажную уборку от 45 до 60 минут. И роборок SweepOne запрограммирован на зарядку батареи после после окончания каждой уборки. Когда остается менее 19% заряда, загорается оранжевый индикатор и пылесос уезжает на подзарядку. Пылесборник 480 мл. Клиренс колес 2 сантиметра. Такой клиренс, очень хороший. Это позволяет преодолевать барьеры, в нашем случае пороги, до 2 сантиметров. Заряжается пылесос за 180 минут. Шум от 56 до 74 дБ. И предусмотрено 4 режима всасывания. Чем ниже режим всасывания, тем ниже уровень шума. Основная щетка, как уже показывала, снимается очень легко. Здесь находится ролик посередине, он тоже снимается. К
Какая особенность данного пылесоса? Автоматическая адаптация под поверхность, понижение или повышение мощности, в зависимости, если есть ковер или нет его. В модели имеется резервуар для воды. Переворачивать пылесос уже не нужно, а просто можно его установить. Очень легко, просто мы так вот берем. Сейчас это у меня, в принципе, первый раз. Вот. Оп. То есть очень все легко, и также сам он снимается очень легко. Ну, это основное нововведение пылесоса, бионейная технология. Сверху у нас находится лазер LDS и датчик давления. Датчик давления здесь это получается самый главный датчик. Первый из них, то есть лазер LDS, способен сканировать комнату со скоростью 5 раз в секунду на 360 градусов. Алгоритм SLAM используется для построения карты комнаты в реальном времени. Наверху части корпуса находятся 3 кнопки. Это кнопка включения посередине, включение локальной очистки и зарядка. Для сброса Wi-Fi нам нужно зажать правую и левую кнопку, вот эту, для того, чтобы подключиться к нашей Wi-Fi сети. Здесь горит, вот в данной части горит Wi-Fi написано и кнопка Reset. Если мигает индикация постоянно, то означает Wi-Fi не подключен. И если она постоянно горит, значит у нас успешно подключен пылесос к Wi-Fi сети. Пылесос нового поколения использует метод ST модуля диапазона TOF по сравнению с инфракрасным модулем измерения расстояния. Новый индикатор определяет расстояние вплоть до миллиметров. Это у нас получается сенсор здесь есть и вот здесь есть. Таким образом он может поддерживать заданное расстояние от стены при уборке. На нижней части размещено еще 4 сенсора, благодаря которым пылесос сканирует высоту и не позволяет упасть ему там или со стола в нашем случае, или с ступенек. Модель поддерживает Wi-Fi диапазоном 2,4 Гц. В новой модели используется более простой и удобный способ контроля. Производителем разработан специальный алгоритм, указывающий пылесосу участок, который он должен очистить. При первом запуске и сканировке комнаты, при первом запуске пылесос первый раз сканирует вашу комнату, и вы потом можете указывать области, где ему нужно убрать. Весь путь он сканирует, и все передается в смартфон через приложение, которое я вам сейчас покажу. И это все отображается на дисплее. В принципе, давайте приступим. Перед добавлением Mi Home рекомендуется сделать сброс настроек пылесоса. Зажимаем правую и левую кнопку, как я вам говорил, на 3 секунды. Сделаем сброс, и тогда в приложении добавляем наше новое устройство. Ну, давайте приступим к тестированию. И я переключаюсь на мобильный телефон и покажу, что обозначает та или иная функция. Так, вот мы установили наш пылесос. Китайский кабель мы отложим. Берем европейскую вилку. Он все идеально подходит. Подключаем док-станцию.
давайте вот возьмем наш резервуар с водой. Вот я отмерил 150 миллилитров. Отмерил 150, но реально, наверное, влазит 140 миллилитров. Так, как видим, уже наша тряпочка смочилась. Давайте сразу установим. И дополнительно сейчас возьму и установлю пластиковую защитную круг и запускаем наш пылесос. Так, берем нашу подставку круглую и давайте установим ее, подключим к базе. Устанавливается. База на ламинате не скользит. Так, давайте вес. Вес резервуара 154 грамма. Ну и в конце пропылесосим, я вам покажу, какой вес стал после уборки. Давайте устанавливаем и переключаемся на приложение. Итак, давайте установим приложение Mi Home. Если у вас Android, через Google Play, если у вас iOS, через Apple Store, или можно сосканировать QR-код с инструкцией. Открываем. Здесь нужно согласиться с условиями. И в этом списке серверов вам нужно выбрать сервер, который находится в Соединенных Штатах Америки. Если вы выберете какой-то другой регион, возможно, у вас возникнут проблемы с синхронизацией. То есть, что рекомендует, то и делаем. Нажимаем US. Нужно немножко подождать, пока приложение подгрузит наш пылесос. И вот, да, появился у нас уже пылесос. Нажимаем и здесь прописываем пароль нашей Wi-Fi сети. Я свой, вы свой, next. И пошла синхронизация. Синхронизация в основном занимает где-то там 30, ну максимум 45 секунд. Максимально близко должен находиться пылесос до Wi-Fi, чтобы был хороший сигнал Wi-Fi. Если у вас возникнут проблемы с синхронизацией, вы можете нажать правую и левую кнопки для сброса Wi-Fi. И здесь нам предлагается установить на рабочем столе ярлык. Давайте создадим дан. Вот наше уже установлено новое наше устройство. И приступаем к его эксплуатации. Но перед тем, как мы приступим
Давайте остановимся на технических настройках. Vacuum Settings. Здесь находятся настройки временной зоны, громкости, Carpet Mode. Здесь включен режим ковровых покрытий, то есть пылесос будет автоматически распознавать, есть ли у вас ковровое покрытие или нет. Ну, в моем случае его у меня нету. Я его отключил. D&D мод. В данном режиме пылесос не будет работать и не будет делать какие-то звуковые уведомления. В нашем случае он будет нерабочим с 10 вечера до 8 утра. Но при этом док-станция должна быть подключена постоянно к сети. Идем дальше. Таймер. Здесь у нас устанавливается таймер, когда будет запускаться очистка комнаты или комнат. Сколько раз будет это все происходить? Один день, раз в месяц. Кастом, то есть вы сами настроите какой режим. И Clean Mode слабый, сбалансированный, турбо и максимальный. То есть вы здесь выбираете все. Voice Pack. Здесь можно установить языковые уведомления. То есть в нашем случае сейчас установлен китайский язык. Вы можете установить английский, что и сделаем. Notification. Включены все уведомления. General Setting. Здесь можно переименовать пылесос, расшарить с другими аккаунтом, посмотреть, есть ли прошивка новая и обновиться. Remove Device, удалить устройство. Добавить на рабочий стол иконку. Network Information показывает Wi-Fi сеть, какой сигнал, IP-адрес. Feedback. Можно отправить какой-то отзыв. Здесь у нас всякие уведомления. Также идем дальше. Clean History показывает историю уборки. Care показывает, насколько изношены наши аксессуары и когда их нужно заменить. Все аксессуары можно купить в официальном у нас магазине. Ну, в моем случае я покупал на Taobao в официальном магазине Roborock. Вы можете там купить это все в каком-то другом месте. User Manual. То есть здесь инструкция, как работать с пылесосом. Есть Remote Control. Тоже можно управлять пылесосом с помощью кнопок или джойстика, как игрушечной машинкой. И что здесь у нас осталось? Find my robot vacuum. Hi, I'm over here. То есть при нажатии мы слышим, где находится наш робот-пылесос. В принципе все. Давайте еще посмотрим в нижней части экрана. У нас расположены 4 кнопки, 4 иконки: Go, Dock, Clean и Zoned Clean Up. Первая иконка обозначает Go, отправляет пылесос в заданную указанную точку. Dock — это зарядка. Clean — запуск уборки и, соответственно, пауза. И Zoned Clean Up — это уборка зон областей. Но перед тем, как пользоваться данной функцией, пылесос должен хотя бы один раз просканировать вашу комнату или квартиру. Давайте запустим уборку, посмотрим, сколько времени понадобится для уборки 2 комнат и коридора. Площадь общая занимает 29,5 метра квадратных. Перед тестовой
работы я взвесил уже пылесборник. Ну и давайте посмотрим, сколько времени понадобится, и сделаем заключительные выводы. Запускаем. Starting the cleanup. Пылесос сканирует комнату нашу. Как видим, сначала он движется по кругу и сейчас пройдется по периметру под стенкой, а потом горизонтальными линиями будет чистить комнату. Здесь у нас установлен водяной резервуар, то есть пылесос автоматически будет и чистить, и пылесосить. Вот такая комнатушка, коридор и следующая комната. Пока-пока. Иди сюда, еще подряд. Пока-пока. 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 Не мешай ему, Федь. Почекай, бо він зараз зіб'ється. Одійди, каже, нехай до пилососу. Вот наш пылесос уже справился со своей задачей. Он насчитал 25 квадратных метров. Убрал эту территорию за 26 минут. И расход батареи на такую площадь получилось всего-навсего 9%. И вот он едет на зарядку. То есть, что вам сказать? Супер. Разводы не остаются после микрофибры. И, конечно же, еще плюсом является то, что данным пылесосом можно управлять с любой точки мира. Шикарно. Браво. Charging. Сейчас я хочу продемонстрировать, как пылесос справляется с преградами. В моем случае я буду использовать LDSP 18 мм. Давайте запустим пылесос. Starting the cleanup.
Броневик. Тест пройден успешно. Вот наш пылесос заряжается. Давайте посмотрим, сколько он насобирал. Подожди, мусора. Ну, мусора у нас мало сейчас. Совсем немножко, как видим. Ну, давайте для примера. Сейчас. 156. Ну, буквально вот там пару грамм он набрал. Здесь внутри все чисто пока. Ну и давайте посмотрим, какая грязная наша тряпка. Ну, в принципе, наша тряпка тоже не критична, потому как день назад мы убирали. И воды практически не осталось. В принципе, вот и все. Я даже не знаю, на чем еще остановиться. Еще забыл сказать, здесь амортизирующий есть бампер такой, и сила всасывания составляет 2000 паскаль. Ну, давайте сделаем выводы. На рынке представлено большое количество умных пылесосов, но большинство из них есть проблемы в плане качественной уборки. Федь, не вставай. На мой взгляд, Roborock Sweepfan идеальное решение, которое сочетает в себе лучшие функции, ну и, конечно же, цену. За $476, я думаю, вы не найдете лучшего робота-пылесоса. Ну и какие особенности я выделяю? Это влажная уборка, продуманное приложение. В реальном времени вы видите, где и как ведется уборка. Очень хорошая батарея. Это позволяет пылесосу делать качественную уборку даже в труднодоступных местах. В моем случае это была диван и кровать. При нормальных ручных условиях, вот как здесь, ну, трудно как бы залезть под кровать и тщательно сделать там уборку. А так это все будет делаться каждый день в заданное время. Я рекомендую данный пылесос. Это большой скачок вперед. И я думаю, со временем роботы-пылесосы вытеснят из рынка обычные пылесосы, которые очень шумные. Я думаю, они непрактичные. Бой. Так что всем спасибо. Со мной был помощник Федор. Спасибо ему за отличную помощь в тесте. Если у вас есть какие-то дополнительные вопросы, пишите в комментариях. Обязательно дам на них все ответы. Если что я в видео не смог указать, то обязательно это выложу на своем сайте. Ставим лайк, кому понравилось. И до встречи в следующем видео.